Uh, I was happy. I wanted to come see the game today. Uh, I'm happy the team got the win. Uh, I can't wait to, to start practicing on Monday and be able to get out there the uh, to the the to with four guys. Я щасливий опинитися тут і радий, що команда сьогодні перемогла. Не можу дочекатися моменту, коли почну тренуватися з гравцями та грати. Нелегко легко складалася гра, да. Тим більше не дуже удобна для нас команда. Специфічна И первая игра у нас была тяжелая. Мы с еще мы справились с лидерами. И я считаю, что более менее справились с Рабаджин с Козловым. после игры в Черкасах, где Козлов забил 39 очков, было задача справиться с Козловым. И сегодня Крутовус провел очень хорошую игру защиты. По игре первую половину мы более-менее справились с задачами, поставленными нам. Вторую половину нам не хватило физически, мы проиграли много единоборств, проиграли подбор начали бросать много трехочковых, необдуманных. Где-то были поспешные атаки, не могли организовать толком игру. Вечевалась и все Да, нет, не особо чувствовалось. У нас есть как бы игроки молодые, которые mm -hmm. хотят играть, которые выходят заряженные на игру сидят на замене, там, Даже вот сегодня не вышли некоторые. Я думаю, мы их заменили там, другими игроками. Не сильно они повлияло Дякую, Сергей. Валентин, ваш комментарий. Сегодняшняя игра как то домашняя игра. Хотелось, конечно, показать достаточно интересно и содержательную но, к сожалению, немножко не хотела, на четвертой части, почему, по является что последние три недели выездных, -8 выездных это Очень сложно, очень тяжело, команда подряд 8 выездов Очень сложно. такой в 6 Вот это не